удачи, терпения и радости в придачу. А сказочку послушать не желаете? А где послушать, там и посмотреть. А сказка наша непростая, мы всем знакомая такая. Отгадайте-ка загадку, покатимся без оглядки через поле и лесок наш румяный колобок. Сказка ложь, да в ней намек, посмотри и сам поймешь. Вишь, дымок с трубы идет, то старуха-колобок мне сегодня испечет. По сюжетам, поскребая, по амбарам полила, аккуратно колобок там учиться-то нашла. А все с утра пела. Дед, нема ее, нема. Ну а запах-то какой? Все готово, испекла. А студить теперь нужда. Хорош-то, прикошь, так и съел бы. Нет, не трожь. Да не трону, не боись. А бедовый, а румяный. Стой, куда ты? Погоди. Ну, держи его, держи. Ну, лови его, лови. Бесполезно, не догонит. Силы мать уже не те. Что, да прыгался чертяк, говорила, ведь не трожь. Что же делать, может, вернется, погуляет и идет? Нет, старик, он не вернется, посмотри, как он хорош. Ладно, бабка, не горюй, да не плачь ты ради бога. Хо-хо-хо, пойдем домой. Плачет бабка, плачет дед, колобка и следа нет. Покатился по дорожке, не догонит резвые ножки. Покатился без оглядки, засверкали только пятки. Не скоро сказка сказывается, а скоро главное случается. Ох, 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 не дай бог. Что за запах аппетитный? Колобок, так поедим? Стой, не с места. Ох, ох. Ты чего это косой? И побитый, и хромой. Попрошу не обзываться. А косой ты знаешь кто? Ушняяли? Нет, не ты. Есть кругляш у нас такие, кто вчера тут отдыхал, а потом бутылками пустыми по кустам прицелившись стрелял. А я как раз под кустиком лежал, но культурно отдыхал. А что потом? Что ты? Даже не поверишь. Мусор, грязь, осколки, банки, целлофан, бумаги, склянки. Это ж надо же подумать. Это разве были люди? Ну поранятся ж зверята, несмышленые ребята. Ты катись-ка дальше, друг, всех предупреди вокруг. Покатился без оглядки наш румяный колобок, а навстречу ему волк. Здравствуйте! Альмират, еле ты волочишь ноги, довели тебя тревоги. Это бедный колобок, круглый и румяный бог. Был я резвым и веселым, никогда не был голодным. Добывал я пищу сам, быстро бегал по лесам. А потом связался с ним. С кем? Да барашка истощил. А барашек тот гулял по лугам да по полям. А траву на тех полях поливают самолеты, гербициды, пестициды. Обрабатывают что-то. В общем, химия одна. Ну а дальше-то чего? Все тебе чего-чего. Съел барашка я того. Хорошенько обглодал всего. И вот, живот пучит, лапы крючит. Зубы сводит, череп рвет. Все, лечиться надо мне. Дальше, на поляне дальше есть травка, что мне надо съесть. Лекарственная. Ты лечись, волк, поскорей. Впредь же будешь, что умней. На поляне аккурат. Там бутылки, банки, склянки. Себе лапы не порежь. Вот спасибо. Вот спасибо, колобок. Ну, вот спасибо, круглый бог. Ну, и тебе здоровья. Что? И тебе здоровья тоже. Что творится-то? О, Боже! Покатился колобок, волку он уже помог. Помогать не стыдно ведь. Глянь, сюда идет медведь. Здравствуй, Миша, генерал. Что ли, тоже захворал? Здравствуй. Здравствуй, колобок, круглый и румяный бог. Я, например, не заболел. Я сам в этом лесу чуть
живьем гадни сгорел. Как же, Миша, так случилось? Правило-то надо знать, что в лесу нельзя медведя, ведь со спичками играть. Да не я, я что ж, глупый, чтоб со спичками шалить. Шел грибник, огурок бросил, ума нет, чтоб потушить. Вспыхнул лес, свищал в олежке, еле ноги я унес, а хотел грибник устроить, да с бедой не поспорить. Птичек жалко, жалко белок, а ежа-то, вот беда. Ой-ой-ой, да как помочь такому горю? А соседям-то околки, под большой ветвистый лёг, место разве не найдёшь? Да о чём, румяный бог, нет околка, изрубили, ёлок тоже нет, спилили. Что за люди, не пойму, сеют лишь одну беду. Ну, счастливо, колобок, не скучай и будь здоров. И тебе здоровья тоже. Ох-ох-ох, да что тут скажешь? Покатился колобок, дует спину ветерок. Что ж, катись, коль не синица. Глянь, сюда бежит лисица. Ба, лисица, вот так диво. Ты куда это спешишь? На меня и не глядишь. Не узнала, что у меня. Колобок, я глянь сюда. И по коробу скребет, по амбару я метет. На сметане я замешан, на окошке остужен. И от бабушки ушел, и от дедушки ушел. Во плутовка, во дает, колобка не узнает. Колобков уже не ем, на диете я теперь. Я тебе давно бы съела, давай исполнять не в меру. Ты в Сельмаре не бывал, курочки-то не видал. В лесу птиц совсем не стало, я чуть-чуть оголодала. Сам Сельмаре не бывал, а от бабки-то слыхал разговор ее с соседкой. Что, мол, бабки лежит на лавке, ножки в уши на прилавке. Издеваться? Как так можно? Даже если б даже невозможно. Нет ни запаха, ни вкуса, не губи ты мою душу. Каждым днем в лесу все хуже, по тропе даже лужи. Страшно воду пить в реке, жизни нет, зверью нигде. Нет, не зря я совершил прогулку эту. Леса без птиц и земли без воды. Все меньше окружающей природы, все больше окружающей среды.